На самом-то деле в нашем утреннем марафоне есть еще уйма тем, о которых стоит вам рассказать. Например, про акцию «Километры добра», которая собирает деньги для проекта «Мобильные клиники». Так вот, эту акцию поддерживают в том числе украинские олимпийцы. Один из них, тяжелоатлет Дмитрий Чумак, сегодня расскажет, как удается совмещать тренировки с благотворительностью. Ну и о своих видах на олимпийское золото. Доброе утро. Дмитрий Чумак, ваш кладлад, участник Олимпийских игр 2016. Пане Дмитрий, витаем у вас. Вот скажите, знаю, что вас можно... Витати с новым титулом. С каким? Расскажите. Да, вот буквально недавно стало известно, что из-за дисквалификации моих соперников мы завоевали бронзовую медаль чемпионата мира. Ну, хоть спустя полгода, но приятный бонус. Вам как-то удается поедновать благодейность вот с таким напруженным графиком и с такой напруженной подготовкой до... Расскажите, да, вот о своем благотворительном флаге. Ну, я считаю, что для благотворительности всегда есть время. Всегда можно найти возможность и там буквально какой-то промежуток между тренировками, чтобы помочь, помочь тем, кто нуждается, помочь детям. Вот. Я участвую в акции «Километры добра». Вот. Собираем деньги на мобильные клиники, которые помогают в отдаленных уголках Украины больным и нуждающим. ну, мы, до еще не бачили вашу стринку. Покажите нам, будь ласка, еще и разочек. А вы нам тогда расскажите, как можно поддержать вас вот такие благодельные акции. Да, переходите по ссылке. Не обязательно какие-то колоссальные большие суммы. Каждый 10 гривен будет иметь значение Ну, ось у вас же у у там, до речі, є якась сума. Понад 20, скільки двадцять тисяч гривень. А хто більше в жертвах грошей? Знайомі, друзі, фанати, вшанувальниці. Я так не спрашивал конкретно хто. Але я вижу, що хтось допомагає, ко скільки може, і в результаті даст э, хороший результат.